Капитальный ремонт дорог стал главной темой еженедельного оперативного совещания. На 2016 год запланировано отремонтировать 32 дорожных участка. Капитальный ремонт улиц Карла Маркса, Чехова, Пионерской, Серпуховской, Советской, Фрунзе планируется осуществить с использованием субсидий из Дорожного фонда Московской области. В первую очередь будут отремонтированы дороги, которые ведут к социальным объектам, в частности к школам, детским садам, медицинским учреждениям и спортивным комплексам. Далее идут дороги, более загруженные автотранспортом. Бесплатные парковочные места – еще один наболевший вопрос. В связи с этим будет запущен пилотный проект, куда будут включены порядка 10 крупнейших городов Подмосковья. Войдет ли Серпухов в эту программу, пока неизвестно. Ясно другое: сезон благоустройства уже открыт, и за качество дорожным службам ответить придется. И по всей строгости. Показательно было в прошлом году, когда мы готовились к приезду патриарха, приводили в порядок дорожную разметку на территории города, красили с вами бордюры, и хлынул дождь. И потом неприятно было наблюдать вот эти мутные потоки, когда всю краску, всю нашу работу смывало в канаву. Я просто к тому, что, как говорят, скупой платит дважды. Чтобы мы в этом году не наступили на те же самые грабли и разметку наносили еще лучше пластиком. И бордюры, когда будем приводить в порядок, нормальной, качественной краской. Плохо нанесенная разметка и безответственность водителей и пешеходов далеко не единственные причины аварийности. На Борисовском шоссе 37 и на Ворошилова 70 дорожно-транспортные происшествия происходят с завидной регулярностью. А если точнее, наезды на пешеходов. Поможет ли это избежать аварий на дорогах? Основной причиной подавляющего большинства ДТП является сознательное нарушение и водителями, и пешеходами правил дорожного движения, нарушение скоростного режима. В этом году будет дополнительно установлено 5 светофоров на наиболее опасных и значимых социальных объектов. Это школы, детские сады, медучреждения и спортивные комплексы. Ирина Баракина, Александр Поваляев, ОТВ, Серпухов.